В небольшом городке Овербридж, окруженном густыми хвойными лесами и пропитанном вечным туманом, жили Маргарет и Оскар Блейк со своей 3-летней дочерью Эмбер. Они обитали в старом, но уютном доме с видом на горы и каждый вечер собирались у камина, слушая потрескивание огня. Эмбер была их гордостью и радостью. Послушная, умная, с живым воображением. Но в последние недели Маргарет не могла не замечать странную перемену в ее дочери. Эмбер больше не была той беззаботной девочкой. Она подолгу сидела одна, рисовала сцены, наполненные мраком, заброшенные кладбища, тени и фигуры в плащах. Она бормотала слова, которые никто не понимал, а ее взгляд все чаще устремлялся в окно, как будто она кого-то ждала. «О чем ты думаешь, милая?» — спросила Маргарет, аккуратно поглаживая ее волосы. Эмбер повернула к ней глаза, в которых сверкало что-то незнакомое, и сказала: «Мама, я хочу пойти туда». «Куда?» — нахмурилась Маргарет. Эмбер указала за окно в сторону туманных холмов. «Туда, на кладбище». Легкий холодок пробежал по спине Маргарет. «Какое кладбище?» «Я не знаю». Голос девочки был мягким, но уверенным. «Но я помню, как туда идти». Тем вечером, когда Оскар вернулся домой после долгого дня на лесоперерабатывающем комбинате, Маргарет рассказала ему, что произошло. Оскар обнял жену, пытаясь ее успокоить. «У детей богатое воображение. Может, услышала что-то из сказок или мультиков. Не накручивай себя». Но она была так уверена. Она не фантазировала. Мне страшно. «Я поговорю с ней», — твердо сказал Оскар. На следующее утро, когда солнечный свет пробивался сквозь занавески, Оскар сел рядом с дочерью, наблюдая, как она рисует. «Эмбер, милая, можешь рассказать папе, почему ты хочешь пойти на кладбище?» Девочка не подняла глаз, продолжая рисовать. На листе был изображен человек в черной мантии среди надгробий. «Потому что я должна туда пойти». «Кто-то сказал тебе это?» «Нет», — покачала она головой. «Я просто знаю». «Ты знаешь, где оно?» Эмбер кивнула. «Да, это далеко, но я помню дорогу. Позже Маргарет пригласила на ужин Марту, их пожилую соседку, добрую женщину, давно живущую в Овербридже. Когда Марта услышала, что происходит, ее лицо стало серьезным. «Это ненормально. Может, она видит что-то, чего мы не видим. Что ты имеешь в виду?» — спросила Маргарет. Марта отложила чайную чашку, тяжело вздохнула и сказала: «Эта история стара, как сам город. Давным-давно, в начале XIX века, в Овербридже жила девушка по имени Аннабель Уиллоу. Она была тиха, добра, невероятно красива. Многие ее любили, но один человек, лорд Моргейн, желал ее не по-человечески. Говорили, он занимался темной магией. Аннабель отвергла его, а вскоре пропала. Тело не нашли. И почти сразу люди начали видеть, как у старого кладбища по ночам появляется женская фигура, а спустя годы там появилась могила. Свежая, без чьего-либо ведома, с выгравированным именем Аннабель Уиллоу. После этого Моргейна изгнали, но перед уходом он произнес: «Я вернусь, когда Аннабель вновь будет в этом мире, и она станет моей». Маргарет прошептала: «Ты думаешь, Эмбер?» Марта кивнула. Он не забыл, и он пришел за ней. После ужина, когда они уложили Эмбер в постель, она вдруг заговорила. «Он идет». Маргарет вздрогнула. «Кто, милая?» «Мистер Моргейн». Ночью Оскар проснулся. Дом был зловеще тих. Он вышел в коридор и увидел, что дверь в комнату Эмбер шевелится. Он толкнул ее, девочка сидела у окна. «Что ты видела?» — спросил отец, подойдя ближе. Он стоял там, смотрел на меня и назвал меня Аннабель.
Оскар успокоил дочь и уложил ее спать. Утром Маргарет обнаружила царапины на руке дочери, тянущиеся от запястья до локтя. «Кто это сделал?» «Никто. Он держал меня», — ответила девочка. Оскар нашел на полу следы. Влажные, грязные, как будто кто-то прошел из окна в комнату Эмбер. Но окно было заперто. Родители сразу же позвонили Марте. Увидев следы, она побледнела. Эти следы не принадлежат живым. Мертвые не отбрасывают тени, и их следы не исчезают. В тот же вечер, когда сгустились сумерки и над домом повисла тревожная тишина, Маргарет пошла проверить Эмбер, почувствовав внезапную волну беспокойства. Она подошла к двери в ее комнату, но та захлопнулась прямо перед ее лицом с оглушительным грохотом, словно какая-то невидимая сила захлопнула ее изнутри. Маргарет закричала, забарабанила кулаками по двери. «Эмбер! Открой! Милая, ты в порядке?» В ответ изнутри донесся ледяной шепот, протяжный и чуждый. «Время пришло». Ее сердце заколотилось. Оскар, услышав крик, тут же бросился по коридору. Не теряя ни секунды, он налетел на дверь и выбил ее плечом. Сквозь щепки и пыль они ворвались в комнату. Эмбер сидела на кровати, абсолютно неподвижная, словно в трансе. Ее глаза были широко открыты, но не моргали, устремленные в пустоту. Комната была наполнена странным запахом сырости и гари. Маргарет поспешила к дочери, но остановилась как вкопанная. Увидев, что на стене за кроватью крупными буквами темной вязкой жидкостью было выведено «Аннабель, я нашел тебя». Эти слова будто светились сквозь полумрак, словно отбрасывали холодный тень на комнату. Оскар застыл, его дыхание сбилось. Эмбер не шевелилась. Только губы едва заметно шевелились, продолжая тихо повторять те же слова. «Время пришло? Время пришло?» Семья решает идти туда, куда ведет Эмбер, на старое кладбище за озером. Она молча указывает путь. За ржавыми воротами среди древних надгробий они доходят до могилы. Аннабель Уиллоу, которая умерла в 1823 году. Из темноты появляется фигура. Высокий мужчина в черной мантии. «Наконец-то, моя Аннабель», — произнес он. Маргарет закрывает дочь руками. Оскар встает перед ними и кричит: «Ты не заберешь ее!» Фигура тянет руки. Воздух становится плотным, как вода. Но вдруг из Эмбер вырывается голос. Не ее собственный. «Ты поклялся, что никогда меня не отпустишь». Из ниоткуда появляется женщина. Дух Аннабель. Она встает между ними. «Ты больше не имеешь власти надо мной», — говорит она. «Вернись туда, откуда пришел». И резко все исчезает. Семья облегченно возвращается домой, в их доме вновь воцаряется тишина и тепло. Эмбер долго спит в ту ночь, впервые за многие недели, не вздрагивая во сне. Маргарет сидит у ее кровати, держа руку дочери в своей, пока Оскар усталый, но спокойный, наблюдает за ними с порога. След исчезает со запястья Эмбер, словно его и не было, а воздух в доме наполняется легким ароматом, как предвестие надежды. Проходит месяц. Эмбер снова смеется, играет с любимой собакой во дворе, ее глаза светятся прежним детским счастьем. Она часто рисует, но теперь ее рисунки наполнены солнцем, цветами и птицами. Однажды она подходит к Маргарет и говорит: «Мама, можно мы съездим к мисс Аннабель? Я хочу ее навестить и сказать спасибо». Маргарет смотрит на нее с нежностью, целует в голову и кивает. «Конечно, милая, сегодня прекрасный день для этого». Дорогие зрители, а верите ли вы в духов? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.